О, всем привет, ребята! Вы на канале Разнообразие. И сегодня со мной мой любимый оператор Клай Пушка. Да. И сегодня просто рандомный такой ролик с отдыха. То есть такой и влог, и может быть и не влог. В общем, просто влог. Что мы делаем? Веселушка, да? Веселушка, Клай Пушка. Покажи себя, Клай Пушка. Вот, ребята, вот такое озеро, вообще огонь. Там веселушка. У нас тоже веселушка, все такое веселье. Вообще огонь. Вообще все прекрасная погода, Клай Пушка, оператор, все жара. Не верю, конечно, жара. Кстати, я голубая. Вся, вот видите. Вот такой стильчик. Правда, кепка. Просто у англичан сейчас все пюрки, вся кепка в русских словах. Все, в общем. Сейчас мы переместимся и будет вообще огонь. Да, ребята, я уже на дереве. Не повторяйте, выполнено профессионалами. Если что, видео для детей, конечно же, выполнено все профессионалами. И поэтому... Что делать? В этой ситуации, если вы попали, то вы туда, просто прыгайте вперед. Если снимать голову, то для этого и ничего. Это выполнено профессионалами. Ну а пока сейчас мы переместимся еще в одно место. А мы уже вот тут. Сеточка такое. Фанаты. Реально. Но, как говорится, тут песок неудобно играть. И вообще огонь. Погода вообще отличная. Если двигаться, вообще офигенно. И поэтому мы сейчас переместимся еще в одно место. В общем, ребята, вот я, вот Клай Пушечка. Вот. Мы уже на качельках. И не пишите, пожалуйста, мы пересерейки. Хотя я могу запустить хэштег «Мы пересерейки». Ты пересерейка. И я, кстати, ссылочку на свой телеграм-канал оставлю в описании. Это мало. Как телеграм-канал называется? Разнообразие. Что там ходит? Один подписчик есть? Там 2. Кто? Ты и мама? Я и Коля. Но если вы подпишитесь на мой телеграм-канал, мне останется намного больше. Я расскажу про свою жизнь, расскажу, когда я буду выпускать ролики. Рассказываю вообще. И, кстати, я там рассказала о своем новом ролике, который у меня будет. И я сейчас расскажу в этом ролике, чтобы вы не тратили свое время. И там я делаю очень много информации. А там есть, как мы играем? Там все есть. Да? И так, я сняла ролик, уже ролик у меня будет, реакции на мои старые видео. О, плагиат! Но там не так, как было. Все российские блогеры уже это поснимали почти. Но я же не снимала. Ну, чисто разнообразие фанатка 4, и вы видели бы ее чехол. На монтаже я, может быть, вставлю. Вот мой чехол. Тогда все пипец. Ну а что? Ну а что такого? Вот у меня есть Bigin самый Thing New Delhi. В общем, рассказывай дальше. Да, я сняла ролик, там, где я реакцию на мои старые ролики. А вы сами знаете, у меня там такой писклявый голос был. Разнообразие, можно сфоткаться, разнообразие. Сейчас, ребята, секундочку. Все, давай, удачи, давай. Спасибо. Приходи там, если что, еще раз. Вот. Жизнь блогера такова, да? Не, ну, конечно, не так, как у 4, там у Димы Масленникова. Кто там еще есть? Ну, ох, нифига себе, тут муравьев под моими темами. Мамки мои родные, у меня 1, 2. У меня тут... Правда, их тут обидела уже, ну ладно. В общем. Вот так я их давлю, они друг к другу тут прибегают.
Я с мячом тут играю. Ну, в общем, вообще прикольная жизнь. Я муравьев. Но максимум ко мне подбегает 3 человека за месяц. За месяц мне подбегает только 3 человека. Нет, вообще, если так считать, то за день 10 человек ко мне подбегают. Не считая воскресенья. Потому что в школе... Разнообразие, можно сфоткаться, пожалуйста? Да ну снова. Ну да. Ну сейчас, ладно, давай, сейчас автограф дам, в общем, сейчас. На голос придут. Да ну все. Пока. Клайпушка, идем, что ты сел? Сейчас, со мной никто не фоткается, я одинок. Потому что ты просто давно ролики не выкладываешь на канал. Всего лишь 5 месяцев. Ну, почти. 5 месяцев. Это мало. Иван Гай 3 года не снимал ролики, но у него все равно было 17 лямов. Кстати, ребята, на 50 подписчиков. Миллионов. Я разыграю свою квартиру. В общем, ребята, на 40 подписчиков. Я уже 40 подписчиков. Это вообще была моя мечта с самого начала произведения канала. Я вам говорю, давайте добьем хотя бы каких-то 40 подписчиков. Для меня это были... Ой. Сейчас мячик. В общем, ребята, вообще, когда мы добьем 40 подписчиков для меня это было просто мелочь. Мне тоже интересно. 40 подписчиков для меня это была просто мелочь. Но когда я начала снимать ролики, для меня это оказалось не мелочь. Ну, потому что надо трудиться, снимать ролики каждый день. Сейчас, секундочку. Снимай на уровне лица, потому что из-под низу это вообще херня, и многим не интересно смотреть. Может, да, даже чуть выше снимать. Вот. Ну, в общем, ребята, жизнь хороша. Но все равно трудиться надо. Трудиться надо. Ого, я чуть не упал. Всем привет. Клайпушка просто там прыгает. А вообще, иногда даже, когда так, ты просто сидишь там, например, там, Ой, я чуть телефон не выпал. пишешь что-то, а к тебе подбегает такой, можно сфоткаться? Ща, можно сфоткаться? Я такая, да, конечно. Нет, нельзя. Да, ну просто когда будет -1 подписчик. Да, почему? Можно просто смотреть, но не подписываться. Ребята, я все время, когда с кем-то фоткаюсь, я проверяю подписку. Потому что если вы не подписаны, то я не обязана с вами фоткаться. Почему Валя Карнавал сфоткалась с пацаном, потом он, когда сфоткался, уже сказал, типа, а я твой даже не подписчик, а она такая, ну и ладно, зато у тебя есть фотка со мной. Не будь другой, будь как Валя Карнавал. Я все равно проверяю подписочку, чтобы, мало ли, я не знаю вообще, где она находится. Ребята, красная кнопочка подписаться. У вас она красная. Вот я знаю, именно вот ты смотришь мой ролик, и у тебя... Видео с телека и подписан. И красная кнопочка подписаться у тебя. Красная. Срочно измени ее на серую. И будет вообще огонь. Можно автограф? Да ну, сейчас, ребята. А ты подписан на канал? Да, покажи-ка. Сейчас. Вот. Угу. Ладно, давай сфоткаемся. В общем, ребята, блин, капец, как много фанатов иногда подбегают. Ну, это такая затихо, понимаете? И очень много подбегают, отдыхают много. И, в общем, мы сейчас Хотя у будем... нее всего лишь 30 подписчиков. 31. В общем, ребята, если вам понравился этот ролик, тогда ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Также не забывайте подписываться на канал Клайпушки. Но так, ребята, с вами была я. Поставь. Разнообразие. Всем удачи, всем пока-пока.